Всем большой привет и добро пожаловать на мой канал. В этом мастер-классе будем вязать пинетки. Очень красивые, стильные и удобные в носке. Размер подошвы 10,5-11 сантиметров. Все зависит от того, как вы вяжете, плотно или более расслабленно. И давайте приступим. Подошву и подъем от подошвы я буду вязать 2 нити, так как ниточка это очень тонкая, а в 2 нити как раз мне подходит метраж. Крючок я использую 2 мм. Какую можно использовать пряжу, я также напишу в описании под этим видео. И давайте приступим. Делаем начальную петлю и набираем 20 воздушных петель. Так, набрали, начинаем вязание со второй петли. Вяжем 9 столбиков без накида. Все 9 столбиков без накида провязали. Дальше вяжем 1 полустолбик с накидом. Делаем накид и протягиваем рабочую нить через все 3 петли. Дальше нам нужно провязать 9 столбиков с накидом. В последнюю петлю, куда будем провязывать 9 столбик с накидом, мы будем делать прибавление. Давайте провяжем сейчас самостоятельно. Итак, я провязала 8 столбиков с накидом. Осталось провязать мне последний 9 столбик с накидом. И в эту же петлю я буду делать прибавление. И в одной петле у нас должно получиться 7 столбиков с накидом. Точно такую подошву я вязала уже в своих других мастер-классах, но в этом мастер-классе решила повторить. Семь столбиков с накидом в одну петлю мы провязали. Далее нам нужно провязать 8 столбиков с накидом. Ниточка, которая у нас осталась торчать, я прячу сейчас по ходу вязания. Давайте провяжем. Восемь столбиков с накидом провязали. Далее вяжем 1 полустолбик с накидом. И дальше нам нужно будет провязать 9 столбиков без накида. И также в последнюю петлю, куда мы будем провязывать 9 столбик без накида, будем делать прибавление. Итак, мне осталось провязать последний 9 столбик без накида. Провязываем его в последнюю петлю.
И в эту же петлю еще вяжем 3 столбика без накида. И в одной петле у нас получилось 4 столбика без накида. Провязали. Далее делаем 2 соединительных столбика. Первый в первую петлю и второй в следующую петлю. Первый ряд подошвы у нас готов. Далее вяжем второй ряд. Набираем 3 воздушные петли подъема и вяжем 16 столбиков с накидом. Дальше будем делать прибавление на мыске. Давайте провяжем самостоятельно. 16 столбиков с накидом провязали. Дальше делаем 7 прибавлений. В одну петлю вяжем по 2 столбика с накидом и второй в эту же петлю. Одно прибавление сделали. Дальше делаем второе. В одну петлю вяжем также 2 столбика с накидом. Второе прибавление сделали. Далее третье прибавление. В одну петлю 2 столбика с накидом. И так нам нужно повторить 7 раз. То есть сделать 7 прибавлений всего. Последнее прибавление сделали. Все, 7 прибавлений сделали. Далее нам нужно провязать 17 столбиков с накидом. И также будем делать прибавления на пяточки. Давайте провяжем. 17 столбиков с накидом провязали. Далее делаем 5 прибавлений на пятки. Таким же образом в одну петлю вяжем по 2 столбика с накидом. В следующую петлю также 2 столбика с накидом. Второе прибавление сделали. Третье. Четвертое. И последнее, пятое прибавление. Дальше делаем соединительный столбик в третью воздушную петлю подъема. Так, второй ряд у нас готов. Далее вяжем третий ряд. Набираем также 3 воздушные петли подъема и вяжем 17 столбиков с накидом. Семнадцать столбиков с накидом провязали, дальше делаем прибавление. Здесь уже прибавление мы вяжем через одну петлю. В одну петлю вяжем 2 столбика с накидом, а в следующую петлю вяжем только 1 столбик с накидом. В следующую снова делаем прибавление, 2 столбика с накидом в одну петлю. В следующую только 1 столбик с накидом. И так нам нужно здесь сделать также 7 прибавлений. Только уже вяжем через одну петлю. В следующую только 1 столбик с накидом. В следующую прибавление. И так далее.
Итак, делаем последнее, 7-е прибавление. Сделали. И дальше нам нужно провязать 18 столбиков с накидом до прибавления следующего на пяточке. Столбики с накидом провязали. Дальше делаем также прибавление через одну петлю. И на пяточке нам нужно сделать 5 прибавлений. В одну петлю вяжем 2 столбика с накидом. В следующую петлю только 1 столбик с накидом. Дальше снова делаем прибавление. 2 столбика с накидом в одну петлю. В следующую петлю только 1 столбик с накидом. Всего на пяточке нужно сделать 5 прибавлений. Вяжем 5-е прибавление. Дальше вяжем соединительный столбик в 3-ю воздушную петлю подъема. Провязали. Все, подошва у нас уже готова. Дальше будем выполнять подъем от подошв к основанию. Набираем 2 воздушные петли подъема и вяжем столбики без накида за одну дальнюю стенку петли. Вяжем не полностью за всю петлю, а только за одну дальнюю стеночку. Вяжем столбики без накида. Давайте провяжем полностью по кругу самостоятельно, только за одну стенку петли. Всего получилось 69 столбиков без накида, ну и плюс 2 воздушные петли подъема, которые считаем за один столбик без накида. Всего получается 70 столбиков. Дальше вяжем таким образом. Набираем 2 воздушные петли подъема. В первую петлю вяжем 1 столбик без накида. Второй столбик провязываем в ту петлю, куда мы провязывали столбик без накида в первом ряду. Вот сюда во вторую петлю вытягиваем петельку и провязываем как обычный столбик без накида. Далее вяжем столбик без накида в 3-ю петлю. 4-й столбик мы вяжем в ту петлю, куда мы провязывали 4-й столбик без накида первого ряда. Дальше в 5-ю петлю просто столбик без накида. 6-й столбик без накида вяжем в ту петлю, куда провязывали 6-й столбик без накида первого ряда. И так далее чередуем до конца ряда. Выполняем вот такой вот красивый узор. Последний столбик без накида мы провязали обычный. И дальше делаем соединительный столбик во вторую воздушную петлю подъема. Так, провязали. Дальше будем вязать 3-й ряд. Набираем 2 воздушные петли подъема. И первый столбик без накида у нас будет за ту петлю, куда мы провязывали первый столбик без накида второго ряда. Так, второй столбик мы вяжем просто в обычную петлю. Вторую. 3-й столбик у нас будет в 3-ю петлю, куда мы провязывали 3-й столбик без накида второго ряда. 4-й просто у нас идет в петлю.
И так также чередуем в шахматном порядке таком. И вяжем так до конца ряда. Довязали до конца ряда. Последний столбик у нас получился вот такой галочкой. И дальше делаем соединительный столбик, вторую воздушную петлю подъема. И третий ряд у нас уже готов. Далее набираем 2 воздушные петли подъема. Самый первый столбик без накида вяжем обычный в петлю, а второй столбик в ту петлю, куда мы провязывали второй столбик без накида третьего ряда. Дальше третий столбик в обычную петлю. Ну, здесь уже должно быть понятно. Также чередуем, вяжем обычный столбик без накида, далее такой вытянутый столбик. Давайте провяжем этот ряд. Четвертый ряд я довязала и отрезала нить. И вот что у нас уже получилось. Дальше нам нужно найти центр на мыске. Находим. И от центра нам нужно отсчитать 5 петель вправо и, соответственно, 5 петель влево. Всего на мысок у нас уйдет 10 петель. Вязать мы будем за дальнюю одну стеночку. Вот с этой петельки мы начнем вязание. Берем ниточку, заправляем ее. Делаем одну воздушную петлю. И со следующей полупетли, то есть за одну стеночку петли дальнюю, вяжем столбики без накида. Вяжем 9 столбиков без накида. Всего на мыс в первом ряду у нас уходит 10 петель. Вяжем только за дальние стенки. Провязали первый ряд, далее разворачиваем наше вязание и начинаем вязать второй ряд со второй петли. Вяжем 8 столбиков без накида, уже полностью за все петли. Так, далее делаем 2 соединительных столбика. Первый соединительный столбик за первую петлю, точнее только за одну стеночку петли. И второй соединительный столбик за следующую полупетельку. Второй ряд мы провязали. Дальше будем вязать третий ряд. Третий ряд начинаем вязать с той петли, которая у нас получилась от первого соединительного столбика. Также вяжем столбики без накида. И в третьем ряду у нас уже получится 9 столбиков без накида. Довязали третий ряд. Далее также делаем 2 соединительных столбика за одну стеночку петли. Сделали, разворачиваем вязание. Также начинаем со второй петли вязать столбики без накида. Вяжем в этом ряду, уже получится 10 столбиков без накида. Довязали четвертый ряд. Также в конце ряда делаем 2 соединительных столбика за одну стеночку петли. Один и за следующую второй. Четвертый ряд провязали, далее вяжем пятый ряд, начиная со второй петли. И в этом ряду у нас уже получится 11 столбиков без накида. Довязали пятый ряд. Также делаем в конце
2 соединительных столбика, второй. Дальше будем вязать 6 ряд, также начиная со 2 петли, вяжем столбики без накида. В 6 ряду у нас получится 12 столбиков без накида. И дальше давайте самостоятельно провяжем еще 7 ряд, также начиная со 2 петли. И будем вязать 13 столбиков без накида. Давайте провяжем самостоятельно. Довяжем этот ряд и еще 7. Довязала я до конца 7 ряд. В 7 ряду у меня получилось 13 столбиков без накида. Далее также делаем 2 соединительных столбика. И 8 ряд мы уже будем начинать вязать с 3 петли. 2 петли от соединительных столбика мы пропускаем. И получится, что в 8 ряду у нас также будет 13 столбиков без накида. Прибавления мы уже не делаем. Довязываем 13 столбик без накида. Дальше вяжем 2 соединительных столбика за одну стеночку петли. 1 и 2 за следующую. Провязали. Далее будем вязать 9 ряд. Также 2 петли пропускаем и с 3 начинаем вязание. Вяжем. И в 9 ряду у нас также будет 13 столбиков без накида. И давайте провяжем так еще этот ряд, потом 10 и 11 включительно по 13 столбиков. Довязали 11 ряд и сделали только один соединительный столбик. Далее разворачиваем вязание и будем вязать уже узор. Начиная с 2 петли, одну пропускаем, со 2 начинаем вязать. Вяжем 1 столбик без накида, далее 3 воздушные петли, 2 петли пропускаем, в 3 вяжем 1 столбик без накида. Далее снова 3 воздушные петли, 2 петли пропускаем, в 3 вяжем столбик без накида. Далее снова 3 воздушные петли, 2 петли пропускаем и в 3 вяжем столбик без накида. И дальше еще одно такое же повторение. 3 воздушные петли, 2 петли пропускаем и в последнюю самую петлю вяжем столбик без накида. Далее воздушная петля, разворачиваем вязание. Будем считать это первый ряд узора. Далее вяжем столбик без накида в петлю и 2 столбика без накида под воздушные петли. Снова следующий столбик без накида в петлю и 2 столбика без накида под воздушные петли. Снова столбик без накида в петлю и 2 столбика без накида под воздушные петли. Всего в этом ряду будет 13 столбиков без накида. Мы считаем его второй ряд узора. 2 и последний столбик без накида уже в петлю. Всего получается 13 столбиков без накида. Далее воздушная петля, разворачиваем вязание. Третий ряд мы вяжем уже так же, как и первый. В первую петлю вяжем столбик без накида. Далее 3 воздушные петли, 2 петли пропускаем, третью вяжем столбик без накида. Снова 3 воздушные петли, 2 петли пропускаем, в третью вяжем столбик без накида. И так далее повторяем. Вяжем последний столбик без накида. Далее воздушная петля. Разворачиваем вязание. Вяжем 4 ряд так же, как и второй. 2 столбика под воздушные петли, 1 просто в петлю. И также в этом ряду у нас будет 13 столбиков без накида.
И последний столбик без накида в петлю. Воздушная петля и разворачиваем вязание. Пятый ряд вяжем так же, как первый и третий. В шестом ряду мы будем делать уже убавление. Начинаем вязать не с первой петли. Так, вначале делаем воздушную петлю. И сразу начинаем вязать 2 столбика без накида под воздушные петли. Далее столбик без накида в петлю. 2 столбика без накида под воздушные петли. Далее делаем убавление. В петлю достаем ниточку, под воздушные петли достаем ниточку и 3 петли провязываем вместе. Далее под воздушные петли столбик, в петлю, под воздушные петли 1 столбик и дальше убавление. Под воздушные петли достаем петельку и в петлю достаем петельку и провязываем. Дальше воздушная петля и разворачиваем вязание. Дальше будем вязать 7 ряд. В первую петлю вяжем столбик без накида, далее 3 воздушные петли, 2 петли пропускаем, в третью вяжем столбик без накида. Снова 3 воздушные петли, 2 петли пропускаем и в третью столбик без накида. Здесь у нас будет только 3 отверстия. И в последнюю столбик без накида. Воздушная петля, разворачиваем вязание. В 8 ряду у нас уже будет 10 столбиков без накида. В петлю столбик без накида, 2 столбика без накида под воздушные петли, в петлю столбик, 2 столбика под воздушные петли. Снова в петлю, под воздушные петли, 2 столбика и последний столбик в петлю. И вот такой вот узорчик у нас уже получается красивый. Дальше будем вязать 9 ряд. 9 ряд, так, воздушная петля, разворачиваем вязание, вяжем так же, как и 7 ряд. 2 петли пропускаем, в третью вяжем столбик без накида и так далее. Дальше воздушная петля, разворачиваем вязание, вяжем 10 ряд. В 10 ряду будет 10 столбиков без накида. 10 ряд вяжем так же, как и 8. Так, довязали, воздушная петля, разворачиваем вязание. Далее вяжем 11 ряд. В 11 ряду мы просто вяжем столбики без накида. 10 столбиков без накида. Провязали. Дальше мы будем уже сразу же вывязывать шнурочки. Для этого нам нужно набрать 56 воздушной петли. Воздушные петли мы набрали. И здесь смотрите, чтобы цепочка не была перевернута. Вот она ровненькая лежит. Дальше первую воздушную петлю пропускаем и со второй начинаем вязать столбики без накида. Получается, вяжем 55 столбиков без накида. Все столбики без накида провязали. 55. Дальше уже начинаем вязать 10 столбиков без накида вот в эти петли 11 ряда. Сейчас довяжем эти столбики без накида. Дальше наберем также 56 воздушные петли и провяжем столбики без накида, как мы провязывали первый шнурочек.
Итак, смотрите, 55 столбиков без накида в шнурочке мы провязали во втором. Далее нужно сделать соединительный столбик в боковую петельку 11 ряда. Вот так делаем. Дальше можно сделать воздушную петлю и отрезать нить. И далее эту ниточку мы спрячем с изнаночной стороны. Так. Подтягиваем. Я еще делаю дополнительную петельку и потом прячу ниточку. Так. И вот такие вот шнурочки у нас получились. Дальше нам осталось связать заднюю часть. Для этого находим серединку. Так. И от серединки нам нужно отсчитать 10 петель вправо и 10 петель влево. Всего на заднюю часть уйдет у нас 20 петель. Так, вот эта петля. Заднюю часть будем вязать полностью за всю петлю. Берем ниточку и заправляем. Набираем 2 воздушные петли, они считаются у нас за один столбик без накида. И дальше вяжем еще 19 столбиков без накида. Давайте все эти столбики провяжем самостоятельно. Итак, провязали первый ряд, далее воздушная петля. И с самой первой петли начинаем вязать столбики без накида. Вяжем столбики без накида. И в этом ряду мы будем делать убавление на середине пяточки. Провязываем 9 столбиков без накида, а 10 и 11 провязываем вместе, делая убавление. И дальше вяжем еще 9 столбиков без накида. Провязали второй ряд, воздушная петля, разворачиваем вязание. Третий ряд вяжем 19 столбиков без накида. Провязали третий ряд, воздушная петля. И смотрите, в четвертом ряду мы будем делать в начале и в конце убавления. Поэтому первую самую петлю пропускаем, начинаем вязать со второй. Таким образом у нас получится убавление в начале ряда. Также делать будем убавление в конце ряда. 2 петли оставляем. Итак, смотрите, довязали до конца ряда и делаем убавление. Сделали. Дальше воздушная петля, разворачиваем вязание. Будем вязать пятый ряд. Пятый ряд вяжем без убавлений, начиная с самой первой петли. И в пятом ряду у нас получится 17 столбиков без накида. Вяжем. Дальше воздушная петля, вяжем шестой ряд. В шестом ряду также делаем в начале и в конце убавления. Начинаем вязать со второй петли столбики без накида. Вяжем так же, как и четвертый ряд. В конце ряда также делаем убавление. Шестой ряд провязали, дальше вяжем седьмой ряд без убавлений. Вяжем 15 столбиков без накида. Вяжем. Восьмой ряд мы будем вязать без убавлений, и здесь также получится 15 столбиков без накида. В девятом ряду мы будем формировать отверстие для шнурка. В первую петлю вяжем столбик без накида и еще 2 воздушные петли. Дальше петлю пропускаем и в следующую вяжем. Со следующей петли вяжем 2 столбика с накидом, один и второй в следующую петлю. Дальше воздушная петля,
Так, здесь нужно петлю пропустить и со следующей вяжем 5 столбиков с накидом. 2, 3, 4 и 5. Дальше снова воздушная петля, накид, петлю пропускаем, в следующую вяжем 1 столбик с накидом и в следующую 2 столбик с накидом. Дальше снова воздушная петля и в самую последнюю петлю, то есть одну петлю пропускаем и в самую последнюю петлю вяжем 1 столбик с накидом. Провязали 9 ряд, далее воздушная петля, разворачиваем вязание. Будем вязать 10 ряд. В 10 ряду мы будем вязать столбики без накида, начиная с самой первой петли. И там, где у нас воздушная петля, мы под нее вяжем 1 столбик без накида. Там, где у нас просто петли от столбиков с накидом, просто столбики без накида вяжем. И всего у нас получится 15 столбиков без накида. И это у нас будет последний ряд. В конце нить отрезаем и прячем. Итак, пинетки мы уже довязали. И я уже заправила сюда шнурочек. Здесь шнурочек очень хорошо завязывается сзади, регулируется под ножку малыша. И мне кажется, эта моделька пинеток очень практичная, удобная в использовании. Ну и, соответственно, красивая. А у меня на этом все. Если видео было для вас полезным, ставьте пальчик вверх, а также не забывайте подписываться на мой канал. Впереди еще много интересных мастер-классов. А я всем желаю творческих успехов и до новой встречи в новом видео. Пока!